Как приготовить рыбу в посудомойке? Да, именно здесь я планирую приготовить скумбрию. Для начала рыбу нужно разморозить и сделать из нее филешки. Посолить, поперчить. Оборачиваю в фольгу в несколько слоев и в пищевую пленку. Жалко, что у меня нет вакуумных пакетов. Отправляю в посудомойку и ставлю на самую большую температуру. У меня это 65 градусов. Прошло 2 часа, рыба готова, сейчас посмотрим. В общем, она точно приготовилась за 2 часа в посудомойке, но это точно не станет моим любимым блюдом, потому что получилась обычная вареная рыба. Ставлю ей 3 кокобая, а вы ставьте мне лайк за необычный рецепт.